Американские биологи сообщают, что им удалось разработать необычную ткань, которая позволит анализировать состояние здоровья человека. Ученые говорят о том, что они работают над созданием такой одежды, которая способна сначала анализировать состояние кожи и тела, а потом исправлять проблемы, воздействуя на различные органы. Костюм из зубной ткани будет собирать все данные о здоровье, об артериальном давлении, пульсе, температуре тела. В будущем одежда сможет автоматически передавать все необходимые результаты анализов врачу. Для работы планируется разработать программу, которая будет все эти данные собирать и анализировать. Технология позволит заранее определить симптомы заболевания, а также освободит пользователя от лишних посещений врача. А чтобы не заболеть, нужно проводить профилактику. Начинаем наше отличное утро. Рубрика ⁇ Взбодрись ⁇ И снова здравствуйте! Всем доброго утра и приятного дня. Сегодня мы с вами опять встретились в школе алгоритм И опять наши любимые дети. И опять у вас с вами современный танец. Учим вторую связочку. Итак, начнем. Ножки у нас на ширине плеч. Ручки мы подняли сюда. И начинаем двигаться влево. С небольшими же корпус работает. Thank <laughs> you. Вперед, правая ножка к себе, правая ножка пошла назад, ручки делаем стру, выходим на правую ножку, Поворот через и плечо. и оттяжка вправо, раз, ставим диагональ и через два движения мы сворачиваем пол, раз, скидываем и два, ушли гораздо легче, попробуем еще раз, чуть-чуть быстрее, ножки в ширине плеч, ручки у нас стоят в два, три. 3, 4, правая ножка двери. Ушли, вдох, открыли, закрыли, поворот, И левая. Правая. Левая. Поэтому ждем вас всех завтра. У нас в студии будет...